Компания Element TM производит змеевики для отбора тепла из открытых источников огня. Змеевик изготовлен из нержавеющей трубы марки 304. Это пищевая немагнитная сталь. Навивка трубы змеевика производится на специальном оборудовании и позволяет навивать диаметр от 90 мм до 5000 мм. Основное применение змеевика – это отбор тепла с дымоходов дровяных печей, буржуек, булерьянов и так далее. Данный двойной змеевик устанавливается в камин над топкой перед дымоходом. Через него циркулирует вода. Когда огонь горит, вода нагревается, проходя по кольцам змеевика и уходит в систему отопления. Перед заказом также нужно знать диаметр дымохода. Если труба дымохода 150 мм, то змеевик должен быть 120 мм, для того чтобы огонь равномерно опоясывал трубу змеевика. Длинные змеевики имеют диаметр навивки 100, 120 и 150 мм. Их устанавливаем прямо в дымоходную трубу. Пламя, которое обычно вылетает в трубу, это 50% полезной тепловой энергии. Проходя по трубе, также равномерно прогревает змеевик, при этом отдает остаточную температуру. Выходы устанавливаем любые: 1/2 дюйма, 3/4 дюйма, дюйм, дюйм с четвертью или 1,5 дюйма. Все эти моменты необходимо уточнить перед заказом. Также уточняйте частоту навивки. Заказать змеевик любой формы можно на нашем сайте elementtm.com.ua или по телефону 050 631 97 99. На этом номере есть Viber, WhatsApp и Telegram, а ссылка на сайт производителя находится в описании под видео.